При медитации начинаю слышать стук своего сердца. Хорошо ли это для моего психического и физического здоровья, спрашивают меня. Да, это хорошо для психического и физического здоровья. В обычном состоянии наше внимание вовне, либо в мышлении, и мы не слышим и не чувствуем много процессов в своем теле. А внимание возвращается, мы начинаем их слышать, и этот звук сердца, биения действует на нас глубоко успокоительно, потому что в утробе матери, когда мы были еще эмбриончиками, мы постоянно слушали стук сердца матери. И есть исследование, что этот звук, выведенный даже своего собственного сердца, выведенный на динамике, действует очень глубоко успокоительно. И это используют для того, чтобы недоношенным деткам создать более комфортную среду. Так что те люди, кто слышит сердце перед сном, например, или в медитации, слушайте его, наслаждайтесь, успокаивайтесь, отдыхайте.